Всем привет, вы на канале Bushido 00. Сегодня мы смотрим под названием игра Метели, называется. И короче, сегодня будем, как вы поняли, проходить игру. Я, короче, буду вас учить. Ну, кто еще играет в первый раз в такую игру? Ну, я не совсем такой первый раз, я ее только вчера скачал. Это очень хоррор игра, так что не будем еще тут делать, не трогать. То я могу попасться, он все узнает. Ну кто еще первый раз играет в такую игру, пишите в комментах, если не открыт. Так что, ребят, она еще матершинная игра. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Капец. Сейчас будет. Кстати, его не зовут не Метель, а маньяк обычный. Так, погоди-ка. Не годикай. Что-то здесь не так. Не годикай, блин. Кто открыл ящик? Кого? Кого? Какой ящик? Нормально или нет? Ой, психованный, блин. Такс. Я уже использовал молоток. Видели своим глазам. Изолента, пила и так далее. Не будем больше попадаться к этому оболтусу. Такс. Я помню пароль. Надо включать. Капстец. Я походу попался. Скотина. Ага! Попался! Проиграл, чуваки. Короче, будем брать заново играть. Все мысли о насморке в сезон вирусов и простуды. Шо, Летидизин в новой упаковке. Он лечит. Капец, ребят, я жутко обосрался этого глупого глупца этого. Открываем. Кто играет в хоррор-игры, пишите в комментах, если они открыты. Но я играю только в бабку Гренни, мистера Мита. Ну, потом мы будем с вами играть. Ну, не знаю. Ну, Гренни уже не популярна, я ее играть не хочу. Так, вот так поставим. Мы заново играем. Капец, ребята, ну это вообще. Кстати, надо часть кирки убрать, чтобы этот дебилыч не заметил. Я не замечаю этот сраный молоток. У него какие-то тайники непонятные. Блин. Вот. Кстати, ребят, у меня осталось еще, наверное, 7 или 6 дней. Так что, ребят, осталось мне еще 8 дней на мою ДР. Подписывайтесь. Как можно быстрее, но, наверное, не получится. Нет. Блин, шуба. Так, я ничего не открыл. Все нормально, заходим. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, лайфхак Топси. Короче, берем и этого и вся. Крутимся. Ну, закрыть, чтобы не прыгали. Я специально закрою, я боюсь. Потом мы этот лайфхак устроим.
Кстати, это лайфхак Топси. У него что-то закрывалось. Погоди-ка. Ах ты гадина. Что-то здесь не так. Как он орет, я боюсь. Видимо, показалось. Да в курсах. Да иди ты отсюда. Все. Блин, жаль, что эта дверь не закрывается. Пипец. Так, это закрыть. Помню я пароль, чуваки. 4089. Дверь уже открыта, я в курсе. Там будем кататься, ребят, на лифтике. Будем. Короче, я его только что прошел и решил с вами снять видосик про эту игру. Метель. Такс. Где рукоятка, блин? Где все? Я ничего не понимаю. Капстец, ребята. Что тут творится? Календарь ложим. Так, что тут такого? Ладно, включим. Так, я тут ничего не использовал. Все, валим отсюда, блин. Так, надо уже все. Потом, ребята, в следующей серии Метели снимем. Ну, это будет одна серия про игру Метель прохождения. Ну, это урок прохождений. Хоррор игр. Но если их играете в первый раз. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да валяй отсюда ты. Тупорылый. Yes. Это уже второй раз он говорит. Это показалось. Так. Он даже это не заметил. Вы прикиньте, чуваки. Так, она не проиграть. Блиныч. Так, я тут в остальном ничего не использовал. Так, надо все. Там ваза, походу, разбилась. Так, погоди-ка. Какой нарушительный. Что-то здесь не так. Да блин. Видимо, показалось. Уже третий раз, чуваки, уже третий раз. Короче, будем потом в него доме шариться, но это не получится. Ну что, чуваки, проверяем. Капец. Капец, я Раскар кучу видосиков снимает, помните, я его пиарил. Чё? А вот рукоятка. Капец, ребят, как это все быстро.
Это что, деревянный заброшенный дом, что ли? Круто так. В остальном тут ничего нет. Капец, опять как страшно. Так, я тут ничего не открывал. Все норм, только панель управления и эту электричку включить. Или она включена? Что это за шум? Так, тут все нормально. Так. Я ж боюсь. О, что это такое? Какая у меня маска ржечная. Так, Фига себе, он такой погоди-ка. хитрый, блин, стоит. Хитрожопый, блин. Что-то здесь не так. Надо потише на всякий случай. Четвертый пипец, чуваки, блин. Капец, чуваки, четвертый раз уже. Все, дверь открыта, норм. О, рычажок. Он даже деревянный засов не пригодится. Опа. Ну давайте на всякий посред. Если тут еще, наверное, что-нибудь другого будет для прохождения. Скотина. Такс. Блин. Сейчас этот маньячок тупорылый придет сюда. Ну, давай. Быстрее. Давай, быстрее. Да не говори. Давай быстрее. Сейчас будет жопа. Живо открывай дверь. Все, сейчас будет пипец. Все, ребят, мы вовремя. Где ты, черт возьми? Он уже открыт. Он уже открыт. А, ну он с той стороны это открывается, я думаю. У Птопси почему-то с этой стороны. А тут... а у меня тут. Не знаю, ребят, такое совпадение. Чё, давайте. Ну чё, чувачки, вот наше место назначения. Да. Ну, блин, ну как? Ну что, можно завершать. Ставьте лайк, подписка на канал, жмите колокольчик. И всем пока-пока.